Готовим по вашим проверенным рецептам. И сегодня у меня будет салат от нашей зрительницы Елены. Салат просто бомба. У нас он всегда на все застолья и съедается первым. Я тоже обожаю готовить, часто готовлю постные блюда, но на вкус они бомбические. Также могу поделиться с вами и этим рецептом. Салат будем готовить под названием «Костер». Очень интересный, простой в приготовлении. Можно подать и на праздничный стол, выглядит эффектно. Оставайтесь со мной. Салат простой по составу и готовится тоже очень просто. В первую очередь подготовим мясо. Мясо можно брать любое, это может быть курица, может быть свинина. У меня сегодня говядина, я взяла вырезку. Мясо нарезаем максимально тонко. Лучше делать это, если мясо у вас подмороженное. У меня, к сожалению, уже разморозилось, поэтому нарезаю уже размороженное. Вот так, максимально тонко и на полосочки. Кусок мяса у меня достаточно большой, вы видите, но на салат у меня пойдет половина. Замариную я все, но в описании под видео я укажу, сколько пойдет на салат. Всегда указываю в описании под видео и в конце видео подробный состав блюда, поэтому не забывайте смотреть до конца и заглядывать в описание под видео. Ну и, конечно же, подписаться на наш канал. На нашем канале каждую неделю выходят вкусные, интересные, проверенные рецепты. Мясо отправляю в глубокую миску, и мы его немного подмаринуем. В мясо добавляю растительное масло, совсем немного, и соевый соус. Слегка поперчу и добавлю крахмал. Крахмал кукурузный. Сейчас все это тщательно перемешаю. И тщательно помассирую, чтобы крахмал разошелся, чтобы масло и соус впитались. Лук нам тоже необходимо замариновать. У меня луковица крупная, порежу ее четвертинками и сразу же поставлю чайник. Лук у меня злой, поэтому я его буду ошпаривать кипятком. Лук вот буквально заливаю кипятком, на минутку оставляю, можно даже чуть меньше, и сливаю кипяток. Кипяток слила, лук промыла холодной водой, воду слила. Теперь добавляю немного сахарку, вот буквально чайную ложку без горки. Можете не добавлять, но я добавляю при мариновании лука. И уксус. У меня яблочный, 6%. Добавляю, все хорошо перемешиваю и оставляю постоять лук. Ну, поперчить можно по желанию. Я сначала подготовлю все продукты, а потом мы с вами будем салат собирать. Как раз и мясо замаринуется. Далее берем морковь. Морковь у нас сырая. Натираем ее на терке. Можно просто на крупной терке натереть, можно, как я, на терке для корейской моркови. Она у меня, кстати, не крупная. Вот видите, вот такая стружка получается, не толстая. Можно на обычной крупной терке. Мясо замариновалось, хорошо разогреваем сковороду. Выкладываем сюда мясо. Я буду в 2 захода обжаривать. Распределяем его аккуратно, чтобы мясо лежало в один слой. И будем обжаривать. Обжариваем на сильном огне, не перемешиваем. Как только мясо поменяет цвет, вот тогда уже можно его перемешать. Огонь сейчас можно убавить, мясо снизу подрумянилось, и периодически помешивая доводим мясо до готовности. На это уходит примерно 6-7 минут. Засушивать мясо не нужно, оно в итоге получится очень вкусным, обязательно попробуйте. Итак, первая партия мяса готова, прям со сковороды. Снимаю на блюдо, буду выкладывать мясо по центру. Видите, какое аппетитное, глянцевое. Можно даже так кушать, уже вкусно. Итак, все продукты подготовили, теперь собираем салат. Лук я, кстати, предварительно откинула на сито, чтобы стекла лишняя жидкость. Выкладываем следующим образом. На блюдо в центре у нас будет мясо. Дальше пойдут сегменты. Сначала свекла. Далее выкладываем морковь. Морковь сырая. Далее чипсы. Чипсы без всяческих вкусов, просто с солью я взяла. И следующий сегмент
Выкладываем лук. А теперь будем повторять. Свекла, морковь, чипсы и лук. Итак, снова свекла. И обращаю ваше внимание, что не перемешиваются ингредиенты вот здесь на блюде. Далее идет морковь, чипсы и лук. Где моя большая ложка? Подожди, это еще не все. Друзья мои, подается следующим образом. Мы уже здесь себе на тарелочке разложили. На общем блюде, и каждый сам себе в тарелку накладывает. И майонез для заправки подается тоже отдельно. Майонез забыл. Не забыл? Не дала. Позволь за тобой поухаживать. Пожалуйста. Добавляем майонез в тарелочки. Перемешиваем. Знаете, напоминает салат чифан, да? Только там составляющие немножко другие. И мясо, и овощи мы мариновали. Есть, кстати, у нас рецепт на канале. Видео архивное. Ну что? Мне вкусно. Очень вкусно. Пробуем первый раз. Мяско, кстати, вот получается этим способом очень мягко, вкусно. Слушай, оно прям интересно. Ну, прикольно. Не поймешь, что там чипсы, да? Ну, чипсы интересно. Угу. Ну, однозначно мне нравится. Нравится, это вкусно. Интересное сочетание. Вареная свекла, морковь сырая, маринованный лучок, вкусное мясо, чипсы. Чипсы тоже Такая вот, кстати. и текстура во рту, да? Такая вот интересная. Нет, вкусно. Фактура. Спасибо за рецепт. Вот всем рекомендую к праздничному столу приготовить именно этот салат. Необычно, интересно, вкусно. Правда. И очень-очень красочно. Интересное наполнение, простое в приготовлении. Простой, в принципе, по составу. Мясо можете брать любое, не обязательно вырезку. И это очень вкусно. Приятного аппетита, друзья. Обязательно готовьте. Пусть и вам будет так же вкусно, как и вкусно нам. Всем пока. Всем пока. Принес уроки проверять? Давай.